Друзья, всем привет! Сегодня покажу способ, как отмыть полы, например, в доме, на даче, веранда. Я покажу на примере своей квартиры, но самое лучшее это мыть в своем доме. Будут скрипеть от чистоты. И дело в том, что воду при мытье пола нужно добавить уксус. Здесь у меня около 7 литров воды. Нам понадобится, как я уже сказала, уксус. И уксуса я беру 200 миллилитров, отмеряю. Добавляю воду, перемешиваю. 5 капель эфирного масла. Не забудьте сразу подписаться на канал и нажать на колокольчик, чтобы быть всегда в курсе новых интересных видео. Уксус не только устраняет даже самые сильные загрязнения, но и поглощает запахи. Также, если у вас дом в деревне или на даче, резкий запах отпугивает насекомых, в том числе мух, комаров, пауков и так далее. Друзья, как вам этот совет? Напишите под видео. А на этом я хочу попрощаться. До следующей встречи. Всем пока-пока.